друзья, с наступающим вас! Хочу пожелать вам счастья, здоровья, успехов в вашей любви, семьи. Те, кто любовь не нашел, пусть ее встретят в новом году. А те, кто уже нашли, тем благополучия семейного, гармонии в личной жизни. Вот. Я прочитала несколько стихов, они коротенькие, поэтому я надеюсь, что вам будет интересно. Первый такой, я всегда волнуюсь, поэтому помолчите. Первая любви. Я всем желаю любви. И вот как посвящение счастливой любовь называется «Возлюбленное солнце». Ты, возлюбленное солнце, ни к чему теперь печали. Холод северных причалов не погасит свет души. Ты, возлюбленное солнце, небеса вас обвенчали. Жить по-новому сначала в ней крылатых виражей. Нежность трепетного сердца, радость яркими лучами. Ты, возлюбленное солнце, значит, и сама свети, озаряй горячим сердцем улицы, дома, кварталы. Ты, возлюбленное солнце, ввысь к заре мечты лети. Вот второе такое совсем зимнее называется, как оно называется зимнее? Снежинки, белые пушинки декабрь заметут. Слезинки, капельки росинки, они пройдут. Дорожкой пушистой, нежной придешь ко мне, и будет радость вновь безбрежной, как в дивном сне. И светом долгожданной встречи зажжется день, уснет котенка в мягкий вечер, запрятав тень. Ну, зима на зима, но однажды она закончится, придет весна. И поэтому я о том, чтобы мы, как бы, когда холодно, не замерзали, не грустили, еще стихотворение посвящу, которое уже той весне, которая однажды придет, вот, и которая будет необыкновенной. Зима, как сон, закончится однажды. Настанет солнечность весенних легких дней. И снег сгорит корабликом бумажным в огнях беспечных зажигательных ночей. Проходит все, поверь мне, это правда. Пройдут и боль, одиночество души. И теплым золотым лучом обнимет завтра, надежд раскинув земные витражи. Друзья мои, с Новым годом, счастья и всего самого лучшего. А это что у вас сегодня? Спасибо немного. Спасибо. От пассивного зерна до жатвы должно пройти время. Чуть-чуть надо подождать, и все будет.